Этот автомобиль предназначен для перевозки опасных грузов. Он особенно необходим в весенний период, чтобы взрывать опасные участки на реках. Областному поисково-спасательному отряду раньше приходилось нанимать подобную технику. Но сегодня у них появилось свое оборудование, аналогов которому нет на всем Дальнем Востоке. Бурка, все металлом, чтобы статическое напряжение не При остановке сразу тросик... Э четыре землю, чтобы статика уходила в землю. Ну, чтобы не было искры нигде. А еще в этой машине есть электростанция, генератор, световая башня для работы в темное время суток, тепловые пушки, которые используются при коммунальных авариях и многое другое. Будка разделена на две части. В одной могут проживать шесть спасателей, а в другой может вместиться до трех тонн взрывчатки. Для безопасности тут имеется своя система пожаротушения. Вдруг несчастный случай, там возгорание какое-то. То есть не надо там с огнетушителем ходить. Кнопку нажимаешь и весь объем будки заполняется огнегазящим средством, порошком. У нас спутниковый телефон, стационарный сотовый телефон, две радиостанции КВ, УКВ диапазона. Это, то есть мы можем связаться со всеми и с любой точки. То есть это очень хорошо. Вручаю вам ключи от этого достойного автомобиля. Хочу пожелать, чтобы, конечно, поменьше было чрезвычайной ситуации. Также для поискового спасательного отряда приобрели дежурную «Газель». На всю новую технику правительство Приамурья затратило около 5 миллионов рублей. Были просто желания у людей, и мы понимали, что такая техника есть, и необходимость в ней тоже имеется. Это мобильная группа, которая выезжает, может сама забазироваться, провести все взрывные работы, все спасательные работы, а наоборот на специальной технике. Поэтому это как раз позволяет им ну, на 100% решать те задачи в любом отдаленном месте. Это не единственное обновление технического запаса спасателей. В 2012 году они получат 5 тралов для перевозки тяжелой техники и 17 новых пожарных машин. По мнению губернатора области, приобретение повысит уровень подготовленности спасателей и улучшит темпы реагирования. Ирина Стругачева, Андрей Цветков, программа «Город».